5 основных причин, почему скрипят новые тормозные колодки после их замены. Меня зовут Артем, здесь много интересного про обслуживание автомобилей. Не забудь поставить лайк и подписаться. Поехали! То есть в случае, когда надеваю перчатки, жалею, что я учился не на гинеколога. Неисправный тормозной суппорт, а именно подклинивающий тормозной цилиндрик, либо подклинивающий направляющий, в результате чего колодка прилегает к диску неравномерно. Подклинивающий трос ручника. Тормозная колодка постоянно прилегает к тормозному диску, в результате чего она начинает свистеть. Тормозная колодка своими ушками подклинивается в скобе тормозного суппорта. И опять же колодка прилегает к диску неровно. Наличие в диске бурта. Обычно это 1,5-2 мм, который нужно убирать. Просто очень сильно перегретый тормозной диск. Если вам интересно разобрать каждую из причин подробно и как с ним бороться, пишите в комментариях плюс. В следующем видео разберем.